Суспільство ізолюють таких людей, і вони не хочуть з ними спілкуватися. Або десь більшою охотою можуть купляти їх творчість, таким чином відкупивши да, зайві проблеми. В арт-терапії немає професіоналів. Вони просто зображають самі себе, або то, що їх хвилює, або їх мрії, наприклад. Да. Тут важливий процес і пізнання себе, а не задум не результат. Тут є просто мета є зрозуміння самого себе, свого стану, іншого. Це допомагає розвивати рефлексію. Я хочу показать красоту мира и прекрасную жизнь, которая могла бы быть в нашей жизни, чтобы люди не были настолько жестоки. За свои гипотезы я пострадал. Я из-за своей стихи. Я приехал в Москву когда-то при Горбачеве, написал название гипотез и оказался в Кащенку. Потом второй раз я приехал в другую больницу, я не знаю, вот. гипотеза, куда. Все мои гипотезы, естественно, куда-то ищут. Если подумать о том, что насколько здоровы люди вообще сейчас, мне трудно сказать. Понимаете, ну, например, злость приводит к депрессии людей, и многие депрессивные люди на свободе не лечатся или подлечиваются, скрываются. Я мечтаю о работе, о любви, прежде всего о любви, о творчестве, о выставках здесь за границей, оформить больницу полностью. Ну и, естественно, получить или как-то купить квартиру. Мои картины просто поднимают многим настроение, когда видят картины. Там, где зверюшки особенно. Вот у меня было много картин со зверями. Я просто люблю животных. У меня диагноза нету никакого. Я на учете психиатра не стою даже. А почему вы живете? Ну, потому что мне нет где жить. Я приехала сюда, в больницу Павлова, после до главврача. Я с ним поговорила, все объяснила ситуацию, что происходит. Он меня положил сюда, в 17-е отделение. А потом через некоторое время, которое там через два года или через три, нам сделали прописку в этой больнице. Пять человек приписали. Когда первый раз ты попадаешь, это очень страшно. Находиться в этой больнице. Я привыкла смотреть на этих людей. Мне как-то не страшно, это уже привычка. Другие спрашивают, как ты только выдерживаешь в такой обстановке, как у тебя это же надо иметь такой характер. Чтобы не сойти с ума. Я говорю, я просто стараюсь как-то не обращать внимания на то, что происходит. Я считаю их тоже нормальными людьми. С ними можно тоже пообщаться на любую тему.